Клавиши синего цвета для механических клавиатур. Значит, смотрим обратную сторону этих клавиш. Оборотную. Даем. Вот такое посадочное место здесь. Механика. И они, вот именно вот этот, где знаки указаны, они в этом месте прозрачные. То есть, если у вас клавиатура с подсветкой, в моем случае здесь вот клавиатура, на которой я показываю, она без подсветки. Но если у вас, допустим, клавиатура с подсветкой, здесь вот эта клавиша, то они подходят для такой клавиатуры, то есть они универсальны. Их можно ставить на клавиатуру без подсветки, на механическую, либо с подсветкой, как вам будет удобней. В зависимости от того, какая у вас клавиатура. Здесь я поставил, например, на стрелки, на Del, на Print Screen, на Scroll Lock и на паузу. Также установил вот здесь на Windows, здесь на Caps Lock. Тоже вы могли увидеть, что она светится. И на Escape установил еще. Значит, вопросы по совместимости. На большинство клавиатур этих клавиш подходит. То есть, если вам нужна, например, вот такого размера клавиша, и у вас механическая клавиатура, вы без проблем покупаете, устанавливаете, и она работает без проблем. Высота у нее, значит, я замеряю, укажу в характеристиках. Относительно совместимости других кнопок, значит, могут возникнуть вопросы по кнопкам, например, вот таких как Enter. Мы видим, что здесь идет крепление обычное, так, на механику, но плюс еще идет стабилизатор. Все клавиши они разные, поэтому могут быть со стабилизатором, без стабилизатора, независимо от ширины. И здесь мы видим, что стабилизатора здесь нету, как в этой клавише. Но есть таких 3 направляющих для механики. Поэтому вы должны понимать, что именно вот эта клавиша, она может просто не установиться за счет того, что здесь есть такие опоры для стабилизатора, на которых стабилизатор работает, чтобы клавиша не прогибалась ни вправо, ни влево, а ровно работала. И они мешают, то есть, если вы захотите, то вы можете поставить, но мешают сами эти опоры стабилизатора. Их надо либо удалять оттуда, чтобы поставить клавиатуру, либо срезать вот этих две крайних направляющих, на которых ставится, на которых она устанавливается. То есть это относится к клавишам Backspace, Shift, пробел, вот, и клавиша Enter. Чтобы вы знали, что вот эти клавиши, они могут быть условно совместимые. То есть приходится, если вы хотите устанавливать, то приходится делать определенные доработки либо самой клавиатуры, либо колпачка клавиши. Значит, сами синие клавиши, они без русских символов, только английские символы. Сейчас я покажу. Вот, например, мы видим, что если черные клавиши, они с русским алфавитом нанесенным также, то
Синие клавиши, хоть и прозрачные, они без русского алфавита. А черные, они уже идут, они из плотного пластика, непрозрачного. У них они не просвечиваются. То есть, если у вас клавиатура с подсветкой, то сами символы на клавишах они не будут светиться, и сама клавиша просвечиваться не будет.